Всем привет! С вами репетиторская школа Буки. Задание 27. В пространстве, о, в пространстве, где одночасно существует взаимно перпендикулярные электрические и магнитные поля, рухается электрон. Обчислить скорость прямолинейного равномерного руху электрона, если напруженность электрического поля становится 500, 500 кило вольт на метр, та индукция магнитного поля древние 500 э, мили Тесла. Ну, для начала, чтобы решить эту задачу, вспомним, как у нас э, выглядит э, второй закон Ньютона. М на А равняется э, сумма всех действующих на наш электрон сил. Ну, в данном случае э, это у нас сила со стороны электрического поля плюс сила Лоренца со стороны магнитного. Теперь у нас сказано, что электрическое и магнитное поля взаимоперпендикулярны. Ну, в общем, мы можем сказать, что Е e вектор это у нас направлен вдоль оси XO, B направлен вдоль оси Z, Тогда, спроектировав наше уравнение Ньютона на оси, мы можем получить С равняется... YB, y, да? m, A, Z равняется нулю. Что из этих уравнений следует? В общем, из них следует, что у нас возможно движение с постоянной скоростью вдоль оси Z. Вдоль оси Y у нас обязательно будет какое-то ускорение, если есть движение вдоль оси X. Ну вот, судя по всему, от нас в этой задаче хотят следующее. От нас хотят найти такую скорость э, движ равномерного движения вдоль оси Y, э, при которой, ну вот, запис от нас хотят увидеть следующее уравнение. Y, y B равняется 0. Тогда скорость будет равна E разделить на B со знаком минус. Ну, то есть это значит, что у нас э, скорость будет направлена против э, вектора Е. Ну, это вызвано тем, что у нас электроны имеют отрицательный заряд. Тогда вот, осталось, в общем, только подставить цифры. То у нас 500 киловольт, приставка кило, 10 в третьей, разделить на 500 мили. Мили это представка 10 в минус 3. И таким образом получаем 10 в 6. Все величины мы подставили в Си, то есть 10 в 6 метров на секунду. Такой ответ. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Не забываем ставить пальцы вверх, подписываться на канал. Будет еще много интересного.